Добрый день, дорогие читатели и зрители Донской государственной публичной библиотеки. На ваших экранах снова Данил Борисов, а это значит, что вы смотрите наш проект «Беседы у камина». Сегодня у нас в гостях замечательный ростовский автор, руководитель поискового общества «Мьюз-Фронт» и глава штаба Бессмертного полка в Ростове-на-Дону Андрей Кудряков. Здравствуйте. Добрый день. Здравствуйте, дорогие читатели. Первый вопрос, наверное, задаст, в принципе, тематику нашего общения. Я бы хотел спросить о том, как вы пришли к тому, что большую часть своего времени и своей жизни изучаете историю Ростова, Донского края, историю России и открываете людям глаза на эту историю. Ну, действительно, вопрос, на который я до сих пор сам ищу ответ, почему так произошло. И мне кажется, что история, Ростов, наша Донская земля, наша страна во многом сама выбирает тех людей, которые ведут ее летопись. И уж получилась, наверное, цепь совпадений, случайностей, а может быть и не совсем случайностей, что я взял в руки вначале лопату, работая на полях сражений, находя без вести пропавших солдат, а потом и ручку, чтобы записать те рассказы, которые мне, волею судьбы, удалось увидеть, удалось понять, удалось зафиксировать. И вначале это были просто записки на коленке у поискового костра в поисковом лагере. Потом друзья, прочитав вот так вот рядом с гитарой на вахте памяти, говорят, что нужно все-таки постараться издать книгу, потому что в этих рассказах, конечно, огромное количество неизвестных историй из Великой Отечественной войны, из войны гражданской, вот, и другие более еще, наверное, неизвестные таинственные части нашей истории. И вот как-то вот получилось, что я понял, что это нужно, я понял, что это интересно, и решил поделиться своими маленькими открытиями с теми людьми, кому не безразлична история нашего Донского края, нашей страны, и продолжаю этим заниматься. Тогда, наверное, начнем по порядку с поискового сообщества «Мьюз-Фронт». С чего все началось? Как вы оказались с лопатой посреди поля боя? Наш замечательный донской краевед, историк Владимир Иванович Афанасенко рассказал нам, тогда еще совсем молодым офицерам, рядовым нашей российской армии, многие из которых прошли поля сражений на Кавказе, о том, что есть на нашей Донской земле территория, о которой не принято говорить вслух, о которой вообще практически запрещено что-то рассказывать. Эта территория называется Мьюз-Фронт. И говорит, там творятся страшные вещи, я могу вам показать. И когда мы приехали с Владимиром Ивановичем на Мьюз-Фронт и увидели, что на полях, где пашутся комбайнами, где растет пшеница, белеют солдатские кости, лежат ржавые каски, черепа, мы поклялись друг другу, что все свободное время будем проводить там, на полях сражений той войны, собирая наших солдат, потому что наш принцип тогда и сейчас — своих на войне не бросаем. Это принцип нашей русской армии, которая на Кавказе, да и не только на Кавказе, во всех войнах соблюдался неукоснительно, и который по каким-то причинам был забыт после Великой Отечественной. И с этого времени мы начали все свое свободное время проводить на Мьюз-Фронте, собирая, захоранивая наших солдат. И сейчас уже, наверное, нету ни одного человека на нашей Донской земле, который не знает
что такое Миусский плацдарм, Миусские высоты, Миус-фронт. Сейчас там находится самый крупный музей, региональный музей Великой Отечественной войны на территории нашей страны. Находя на полях сражений остатки оружия, униформы, техники, мы решили, что это все должно находиться в музее, потому что каждая винтовка, каждая каска, каждая солдатская бляха – это история солдата, это история подвига, и так родилась идея создания музея на Самбекских высотах. И теперь это действительно очень достойный музей, и мы понимаем, что те находки, которые делаются и будут делаться на Миус-фронте в других частях Ростовской области, теперь смогут рассказать свои истории посетителям. А истории эти порой уникальны, невероятно интересны. Это истории героизма, истории подвига, истории борьбы за нашу землю. Сколько человек в начале было в обществе? В начале это было порядка 10 человек. А сейчас? А сейчас это уже много больше, чем 600. И, наверное, даже не только у нас на Донской земле, это и другие страны нашей планеты. Это и Германия, и Австрия, и Украина, и Белоруссия. Многих из тех, кто копал вместе с нами, разбросала жизнь, но они продолжают заниматься поиском в архивах, поиском на заброшенных кладбищах могил наших солдат, поиском историй. И в конце концов занимаются и движением «Бессмертный полк», который также увековечивает память о наших фронтовиках, о участниках Великой Отечественной войны. А как удалось привлечь такое количество, я так понимаю, вполне взрослых людей, у которых свои дела, к этому предприятию? В чем секрет? Секрет прост. Человек должен всегда оставаться человеком. Человек рожден не для того, чтобы есть, пить и спать. Человек это не животное, человек прежде всего, и это для нашей страны абсолютная норма, должен давать что-то своему ближнему, своей стране, своим предкам, в конце концов, отдавать долг памяти. И вот эта простая истина, она сидит в сердце, наверное, каждого из тех людей, которые живут на нашей земле. И для многих вот то состояние нашей памяти, да, когда они, так же как и мы, видели разбросанные кости, братские могилы разрушены, и то, что происходит на нашей Донской земле, то отмирание памяти, и это действительно вот людей не могло оставить в стороне. И люди понимали, что нужно что-то действительно делать и с захоронениями наших солдат, и с воспитанием подрастающего поколения, и с сохранением памятников, братских могил, и в конце концов с помощью ветеранов Великой Отечественной войны, потому что поисковое движение Миус-фронт, оно занимается не только, и сразу поняла, что заниматься, наверное, не только поиском без вести пропавших, заниматься нужно всеми вопросами, связанными с сохранением нашей памяти, чем мы и занимаемся по сей день. А как у поисковиков складываются отношения с администрациями, муниципалитетами, в принципе, с людом чиновничьим? Может быть, помогали или, наоборот, препятствовали? На самом деле чиновники – это часть нашей страны, государственные служащие – это часть нашего мира, и это отражение абсолютно нашего общества. Разные люди есть среди нас, вот мы садимся там в общественный транспорт, есть замечательные люди, которые там уступят пожилому человеку, да, или там маме с ребенком место, а есть, которые отвернутся и будут смотреть в окно. Так и происходит совершенно и с государственными служащими. Кто-то вместе с нами, с лопатой в руках, в жару, в холод, в грязь,
пыль, работает и ищет солдат. И это люди, которые обладают очень большой властью. А есть люди, совершенно занимающие незначительный пост, но которые настолько вставляют палки в колеса, потому что нету какой-то печати. Нету, запятая стоит не в том месте, буковка немножко не так написана, и все. И приходится останавливать не только поисковые работы, чтобы исправлять свои документы, приходится переносить захоронение наших солдат. И когда ты разговариваешь с человеком такого уровня, который берет и отменяет, потому что нету где-то печати, что-то не так происходит, по его мнению, в документе. Говорит, как же так, за нас же эти солдаты, которых мы хороним, отдали свои жизни. Он говорит, это, конечно, да, но печати-то нету. И все, и просто происходит настолько большое какое-то непонимание того, что люди действительно не понимают, чем мы занимаемся, не хотят понимать, или же просто делают это сознательно. Я не хочу в этом разбираться, но хочу сказать, что на самом деле наша работа, важная, нужная, хорошая работа, она оценена по достоинству нашими ветеранами, она оценена по достоинству нашей молодежью. И это самое главное. Мы видим движение «Бессмертный полк», которое возглавляют наши поисковики. Это многотысячное движение. И действительно, когда мы смотрим 9 мая на эти колонны, которые идут по улицам донских городов, мне кажется, понимая, что мы все делаем правильно. Поисковое движение – это ведь дело не только очень правильное и нужное, но еще и трудное и затратное, в том числе финансово, насколько я понимаю. Скорее, это очень затратное движение с точки зрения моральных ресурсов, потому что сейчас мы занимаемся проектом без срока давности, федеральный проект, связанный с расследованиями страшных историй геноцида мирного населения на территории нашей страны и Ростовской области. А мы все знаем, что Ростовская область одна из самых больших пострадавших в ходе Великой Отечественной войны от геноцида. И когда мы достаем из земли расстрелянных детей, женщин, пожилых людей, просто ни в чем не повинных абсолютно, тогда действительно становится страшно. Самые тяжелые — это, конечно, нематериальные затраты, которые восполнимы. Самые тяжелые — это, конечно, затраты моральные, и иногда поднимая огромные массовые захоронения, да даже и братские могилы, студенты наших ростовских вузов, колледжей, даже казачата из казачьих учебных заведений, просто морально не выдерживают того давления, той нагрузки, которая оказывается на них, потому что это все пропускаешь через себя. Поисковик не может быть равнодушным. Поисковик всегда не в стороне, он не абстрагируется, он участвует, он как будто проживает вместе с погибшими солдатами их последний бой. Андрей Юрьевич, я не буду спрашивать о самых тяжелых историях, с которыми вы встречались, потому что я уверен, что их было много, но могли бы вы рассказать о самых вдохновляющих, о каких-то подвигах, которые потрясли вас больше всего, с которыми вы столкнулись во время поисковой работы? Я думаю, что таких случаев много. И эти случаи поучительны. Каждый случай ведь возникает не просто так, и я в этом сейчас убежден. Каждый случай — это напоминание нам о чем-то. Так, одно из первых захоронений на Кумжинском мемориале нашего родного города Ростова-на-Дону включила в себя двух красноармейцев, рядового Пинсона и Изенбаева. Израиль Соломонович Пинсон призывался из Донецка, тогда это был город Сталина, это был бухгалтер, уже достаточно в большом возрасте, а рядовой Забдил Изенбаев пришел из Дагестана.
молодой, почти 2 метра ростом, совершенно противоположности. Один мусульманин, другой иудей, совершенно разные по вере. Сейчас мы знаем, что эти люди, исповедующие ислам, иудаизм, они между собой сражаются не на жизнь, а на смерть, не беря пленных. А тогда они вместе воевали за наш Донской край, за нашу землю, они сражались под Ростовом, и чтобы не попасть в плен, подорвали себя противотанковой гранатой. Так мы их и нашли в одной воронке, и когда мы осознали эту историю, да, что сейчас эти люди воюют между собой, а тогда они вместе были братьями, и как братья погибли, вот тогда действительно ты понимаешь, что в истории Великой Отечественной войны, в истории нашей Донской земли, в истории нашей страны заключено огромное количество смыслов, которые имеют огромное значение для нас сегодняшних. И поисковая работа затем и нужна, чтобы напоминать нашим людям об этих великих и правильных смыслах, о взаимовыручке, о любви к родной земле, о взаимопонимании, да много о чем еще. Главное об этом не забывать. Немного отойдем от темы поисковых работ, поговорим о бессмертном полке. С каждым годом, к сожалению, не считая предыдущий год, когда все было закрыто, бессмертный полк из года в год становится событием все более ярким. И встречалась критика на этот счет, что из-за этого он может кем-то восприниматься как мероприятие менее серьезное. Вам есть что ответить на подобное заявление? Я тот человек, который причастен к тому, чтобы бессмертный полк как раз таки яркий, незабываемый и очень интересный. Вот мне приходилось салютовать в воздух ночью из автоматического оружия, трассерами. Это ярко, это незабываемо, это символ победы. Но с точки зрения уставных отношений, беспорядочная стрельба, да еще вместе проживание, она как бы имеет, она наказуема. Это как минимум опасно. Конечно, но в исключительных случаях, в случаях, когда одержана победа, это допускается. Так и с 9 мая 1945 года, конечно же, нельзя было стрелять в своих подразделениях, но все наши дедушки, прадедушки вышли в этот день, салютовали в честь победы. Также было и на ростовских улицах. Это было ярко, незабываемо, все радовались, обнимали друг друга, пели песни, выпивали спиртные напитки. Да, это была, по сути, действительно огромная, трудная война, которая поставила наш народ на грань исчезновения, и мы победили в этой войне. И вот этот вот дух победы, дух радости, дух мира, торжества, мирного неба, которое теперь не накроет никакими самолетами, вот как раз таки вот этот дух мы и хотим сохранить в нашем бессмертном полку. Мы хотим сохранить вот эту вот яркость эмоций, вот эти действительно позитивные чувства. Мы хотим, чтобы действительно это было каждый раз незабываемо, как в мае 45-го. И поэтому каждый год в рядах бессмертного полка огромное количество молодежи, детей, для которых это событие безусловно незабываемое. Я вспоминаю, как мой дедушка и бабушка, ветераны войны, брали меня 9 мая на парад, и как я с удовольствием шел, действительно, это было действительно очень ярко, это были интереснейшие истории, это были песни, это было действительно искренне и очень воспринималось нами, тогдашними ребятами, с таким трепетом и с радостью. Мы очень ждали 9 мая, и я очень надеюсь, я даже не надеюсь, я знаю, что ростовские школьники точно так же ждут 9 мая, чтобы пройти в бессмертном полку с портретами своих героев. А если не секрет, что нового, яркого, увлекательного нас ждет в этом году, если все получится, если нам ничего не помешает? Сейчас, конечно, мы не можем говорить
раскрывать все секреты, но, безусловно, конечно, наши мотоучастники будут катать самых юных участников шествия Бессмертного полка на своих железных конях. Это символ и моточастей Красной Армии, и той конницы 5-го Донского казачьего и 4-го Кубанского казачьего корпусов, которые освобождали нашу Донскую землю. Я очень надеюсь, что уже в следующем году пойдут в конном строю по улицам Ростова казаки в форме Великой Отечественной и со знаменами вот этих вот прославленных кавалерийских частей. Каждый год мы проводим парад военно-исторической техники. Это та техника, которую мы, поисковики Объединения Минусфронт, находим на полях сражений и восстанавливаем. Это танки, катюши, бронеавтомобили. Это все на ходу. И участники военно-исторических клубов в форме Великой Отечественной, в форме мая 45-го едут на этой технике, олицетворяя тех солдат, которых мы нашли на полях сражений. Мы показываем тем самым, что эти солдаты живы. Пока мы о них помним, они живы. Ну и, конечно же, поисковики, наши поисковики несут портреты тех, кого мы обнаружили на поле боя МИУ с фронта и под Ростовом, и во многих частях нашей Донской земли. Эти люди отдали за нас, за наше мирное небо свои жизни. Конечно, мы их будем всегда помнить. В общем, Бессмертный полк, конечно, в колоннах слышатся и песни, слышатся действительно и интереснейшие истории. И я как могу записываю эти истории, потому что наши участники Бессмертного полка, зная, что я координатор Бессмертного полка, конечно, стремятся рассказать мне о тех вот каких-то своих семейных даже преданиях. Не совсем это история, это какие-то предания, потому что в них много совершенно разного, в том числе и мистического, иногда и легендарного. Вот. Я записываю эти истории, я понимаю, что это настоящая, наверное, вот правда о Великой Отечественной войне, потому что история войны пишется простыми солдатами, пишется простыми семьями. Это не мемуары военачальников, это мемуары, воспоминания тех людей, которые проползли с 41 по 45 по-пластунски, каждый сантиметр политой кровью, и потом, сохранив в своей жизни, рассказали о этих воспоминаниях своим семьям. Вот это вот настоящая правда о Великой Отечественной. По поводу сохранения истории и правды о Великой Отечественной, в современной российской культуре, в массовом кинематографе, с каждым годом все больше, например, тех же фильмов о Великой Отечественной войне. И с каждым годом в сторону этих фильмов все больше критики, в том числе за неисторичность, за отсутствие уважения к факту. Как вы к этому относитесь? Считаете ли вы эту критику справедливой в отношении некоторых из картин? Замечательный вопрос. Действительно, уровень современного кинематографа, причем не только российского, он зачастую оставляет желать лучшего. И связано это, к сожалению, с упадком общего культурного уровня наших людей, населяющих не только нашу страну. Чем проще, чем понятнее, чем зрелищнее, тем лучше. Вот девиз современного кинематографа. Кинематографисты говорят, что сложный фильм с серьезными смыслами, с детально простроенными кадрами, с исторической достоверностью, он не будет восприниматься. На самом деле, конечно же, это не так. Это сознательное искажение фактов, мы прекрасно это все понимаем, это сознательное искажение роли даже не отдельных личностей, а целых родов войск. Мы видели, как искажалась роль войск и частей подразделений НКВД, которых свели просто к заградотрядам, которые расстреливали в спину
красноармейцев. Хотя это совершенно не так. Мы понимаем роль той же организации СМЕРШ, которая эффективнейшим образом действовала и не допустила ни огромного количества террористических актов в тылу, которое повредило бы даже у нас в Ростове и уничтожило бы огромное количество гражданского населения. Мы знаем огромная действительно роль нашего 230-го полка, НКВД полка, который стоял насмерть здесь и в 41-м, и 42-м годах. Можно бесконечно перечислять, но целенаправленно делалось так, чтобы роль этих частей искажалась. Также и с кинематографом. Кинематограф снимается под определенные задачи. Наша задача – это историческая правда, это сохранение памяти. И слава богу, такие фильмы, как «Брестская крепость», как недавно вышедший фильм «Ржев» или «Подольские курсанты», они существуют, они любимы. Я знаю огромное количество людей, которые ходили на эти фильмы по многу раз, которые действительно говорят, что это новый кинематограф, который наследует ту нашу старую кинематографичность наших лент. Ведь мы не снимали никогда фильмы о войне. Мы всегда снимали фильмы о человеке на войне. Это наша действительно культурная особенность. Очень хочется, чтобы эта культурная особенность, фильмы и книги о человеке на войне, а не просто экшен про войну, чтобы это стало частью современной культуры. И я надеюсь, что так оно и будет. Я думаю, нам стоит перейти к разговору о вас как о писателе. Какая была ваша первая книга? И как вы пришли к идее издаваться вообще? Первая книга – это все-таки «Окопная правда», записки поисковика. Это действительно название, которое абсолютно соответствует действительности. Это были небольшие записки, хотел сказать на манжетах, но у нас поисковиков камуфляжная одежда, манжет никаких нету, на тетрадных листках, которые рождались вечером в поисковом лагере. Ты поднимаешь солдата, ты видишь его последний бой, ты понимаешь его подвиг, и ты буквально набрасываешь какие-то фрагменты истории. И потом это все воплощается в какой-то рассказ, в какое-то описание. И так появились первые рассказы написанные как раз таки на полях сражений. И эти рассказы были опубликованы в сети интернет и для самого широкого круга читателей получили огромный отклик. И буквально через одного люди просили, что нужно сделать книгу, нужно обобщить не только поисковые рассказы, но и фотографии, сделанные в ходе поисковых экспедиций. И именно так и появилась книга «Окопная правда донских степей», которая уже выдержала 2 переиздания, и сейчас готовится 3-я, дополненная. И потому что рассказы, они продолжают писаться, это удивительные истории, которые хочется рассказать, которые хочется обсудить, которые хочется и очень важно сохранить для потомков, для молодежи, потому что мы сами воспитывались на точно таких же рассказах, на рассказах Алексеева о войне, о рассказах наших ветеранов. И хочется, чтобы эта традиция все-таки она сохранялась. А насколько тяжело было найти издателя, который бы согласился выпустить книгу? По сути, издатели это тоже наши единомышленники, которые вместе с нами участвовали и в раскопках, и в военно-исторических реконструкциях, и в захоронениях. Человек, который хотя бы один раз поднимал погибшего, без вести пропавшего солдата, он говорит, что его жизнь сразу меняется. С этого момента его жизнь приобретает другое течение, и другой смысл, и другую направленность. И эта книга действительно издана, создана всем миром.
Вот, это совершенно некоммерческий проект, и вот, ну, тираж практически был подарен в наши донские библиотеки. И очень приятно, что вот встречаешь ребят, которые, будучи школьниками, прочитали эту книгу, а сейчас уже отслужили в армии и рассказывают, как им это помогло, потому что многие рассказы имеют под собой прямо вот серьезную такую боевую основу. Скажите, ваша грядущая книга, материал, который сейчас, ну скажем так, обкатывается в стенах библиотеки, мы приглашаем на слушание людей, на литературные вечера. Ее материал, вы сами говорите, что направлен в основном на аудиторию школьников и молодых студентов первого-второго курса. Почему выбрана именно эта аудитория? Смотря на молодых людей, я понимаю, что мы, к сожалению, теряем преемственность поколений, и многим молодым людям в силу совершенно разных причин, ну, не очень интересна, не очень близка тема нашей истории. В основном именно потому, что совершенно не знают, не понимают, и вот эти вот факты, это когда-то давно было, меня это не трогает, это не про меня, у меня есть современная жизнь, у меня есть планы на будущее, а прошлое это что-то такое далекое, все. Вот типичный ответ, который приходится слышать в школах. И этот ответ звучал все громче и громче. И поэтому вот возникло такое вот желание вначале у наших военнослужащих, которые точно так же сталкиваются с призывниками, которые вот точно так же говорят: да, я просто пришел служить в армию, потому что меня забрали, а не по каким-то другим причинам, действительно. И у нашего правительства, нашего края, и у Комитета по молодежной политике, который точно так же сталкивается с проблемами молодежи, у всех возникла коллективная такая вот потребность и желание сделать такую вот книгу для молодежи, чтобы, прочитав эту книгу, увидев эти фотографии, иллюстрации, ни один молодой человек не остался равнодушным, чтобы хоть какой-то рассказ зацепил его молодое сердце, чтобы действительно как будто на раскопках побывав, он начал смотреть на прошлое и на свое будущее по-новому. Очень хочется, чтобы эта книга получилась, чтобы мы достучались до молодых людей, до девчонок, вот, чтобы действительно они заинтересовались историей нашего Донского края, узнали больше и поняли, и ощутили, почему мы вот такие вот, почему бессмертный полк, зачем памятники, зачем цветы 9 мая для ветеранов, чтобы они действительно стали частью огромной традиции, огромного мира, в центре которого находятся все-таки наши фронтовики, которые подарили нам возможность общаться, работать, учиться. Это очень важно, чтобы эта связь не прерывалась. Для этого мы и делаем эту книгу. Вы как писатель работаете преимущественно в формате рассказов, и рассказы эти написаны с перспективы очень личной, с перспективы буквально стоя рядом с героем. У вас никогда не было желания, можно даже сказать амбиций, взять перспективу более широкую, как бы подняться над полем боя, возможно, уйти в повесть или, может быть, даже в роман? Обязательно такая книга состоится, но скорее связана она будет с событиями современности, в которых я отчасти был участником и свидетелем, потому что, увы, наша страна проходит через цепь испытаний, в том числе и на полях сражений, в том числе и личного характера. И очень хочется написать книгу, и я точно так же фиксирую какие-то свои личные воспоминания, истории своих друзей в небольших рассказах.
И такая книга обязательно появится, надеюсь, она не будет запрещена цензурой, вот, потому что эта книга, безусловно, конечно, такая же откровенная, как и рассказы о войне, и я думаю, что она точно так же нужна, чтобы наше поколение, да и наша молодежь лучше поняла саму себя и то состояние, в котором мы сейчас живем, и действительно понимала, что такое хорошо, что такое плохо, что такое добро, что такое зло, что такое дружба, что такое взаимопомощь, что такое любовь. Потому что эти понятия, к сожалению, сейчас размываются. А на войне, на поле боя понятие дружба, понятие любовь, понятие чести, достоинство, оно как нельзя вот проявляется, как нигде. Поэтому как раз таки на войне все чувства, они умножены на 10, на 20, они ясны, они понятны. И на войне очень понятно, кто есть кто. Я думаю, что на этой высокой ноте мы закончим наш разговор. Спасибо вам большое, что пришли, что поделились с нами своими мыслями. Спасибо вам большое, дорогие читатели, за то, что так эмоционально, интересно реагируете. Я всегда рад и творческим встречам, и встречам на улице, и, конечно же, рад истории, которой вы делитесь, истории своих фронтовиков, многие из которых можно будет прочитать в моих книгах. Спасибо. Спасибо вам. Что ж, большое спасибо за внимание, дорогие зрители и читатели Донской государственной публичной библиотеки. Увидимся с вами в следующий раз в беседах у камина.